Я Виталий Пасевич, и сейчас я поделюсь опытом, как освоить дублер заднего тормоза. Прежде чем осваивать хэндбрейк, желательно уметь делать вилли сидя и стендап. Подробное видео об этом смотрите на канале Stantex.ru. Базовая позиция вилли на хэндбрейк – сит-стендер, когда обе ноги стоят на торце пассажирского сидения. Принцип езды в балансе на дублере такой же, как на ножном тормозе. Основная задача – это почувствовать хэндбрейк. Сперва покатайтесь по площадке, пользуясь только дублером. Привыкните к нему на двух колесах. Традиционное положение левой руки – это указательный палец на сцеплении, средний на дублере, а остальные на грипсе. При этом рычаги дублера и сцепления настраиваются так, чтобы в вертикальном положении мотоцикла кисть не заламывалась. Прежде чем делать подрыв в сит-стендер, желательно определить чувствительность дублера в стендап-вилли. Достаточно понять тормозное усилие, требуемое для езды в балансе. После этого пробуйте подъем, стоя ногами на сиденье. Если это положение сильно некомфортное, можно попробовать позицию, когда одна нога в отверстии пассажирского сиденья, а вторая на сабкейдж. Выходить в угол лучше со второй дотяжки, то есть подрывать мотоцикл в недоугол и доводить его до баланса одиночным и плавным открытием газа. Это позволяет стабилизировать поперечные колебания. Дублером надо работать не сильными, но частыми нажатиями, чтобы не заглохнуть и не забить гвоздь. В сит-стендер легко корректировать баланс переносом веса тела. Это самая простая позиция с точки зрения управления поперечным балансом. Если получился скрейп, выжмите сцепление, закройте газ, опустите мотоцикл и повторите попытку. Если при опускании мотоцикл кренится в бок, опасно открывать газ для смягчения приземления. Сит-стендер – это важнейшая позиция для связки всех трюков по фристайле на заднем колесе. А использование хэндбрейк – базовый навык для исполнения большинства трюков в вилли. Надеюсь, информация была полезной. Подписывайтесь на канал, чтобы смотреть новое видео первым.